Роман, одна женщина имеет кашлю, она как бы идет с этого места, с горла, и начинает, по утрам и по вечерам не бывает, на день, днем активизируется, особенно если надо что-то публично делать, разговаривать с другими людьми, и как бы есть вот и у нее, я видел на фото, чуть отеки такие. С чем это кашель может быть связано? Кашель сухой или... Ну да, очень такой сухой, очень сухой. И такой, Ну, такой зажатый, такой короткий, постоянно. из того, что я знаю на данный момент, чаще всего этот кашель связан с тем, что раздражается так называемый блуждающий нерв, он проходит по пищеводу, и чаще всего он может сжиматься, раздражаться на уровне диафрагмы. Диафрагма — это главная дыхательная мышца, она связана с дыханием, а дыхание связано с эмоциональным состоянием. Поэтому вот в данном случае, если она на людях днем кашляет, то есть часть может предположить, что человек волнуется, это что-то вызывает в ней напряжение. Это говорит о том, что у нее уже накопилось напряжение. И вот то, что было сказано, что у нее отечность, отеки — это связано с тем, что задерживается жидкость. Жидкость в организме задерживается, когда почки хуже начинают работать. Почки хуже начинают работать, когда накопилось очень много стресса, потому что надпочечники — это связано с гормоном стресса, адреналином. Чаще всего какого? С точки зрения организма ему без разницы. У нас есть стресс психологический, физический, химический, да? Поэтому какой стресс, это не так как бы важно, это надо в каждом конкретном случае разбираться. Чаще всего, ну, вот если мы говорим про людей, как бы обычных, образованных, это какие-то... Там разумная женщина. Какие-то страхи на уровне, мозговая, скажем на уровне головы, то есть... Чем человек больше думает, тем больше у него рисков получить какие-то проблемы, потому что очень мало людей, которые думают и испытывают радость, скажем, от решения каких-то проблем. Большинство все время тревожится, переживает, боятся, а тело, оно не понимает логику, оно понимает язык химии. А каждая эмоция — это конкретные химические реакции. И если в теле преобладают стрессовые реакции, то тело понимает только одно, что вокруг это какая-то смертельная опасность. И оно все пытается кинуть всю энергию на то, чтобы спастись, выжить любой ценой. Но если это разово, это хорошо. Это реакция, которая помогает. Но обычно это происходит долго, длительно, годами. И вот тогда система просто начинает отказывать. И у нее признак того, что уже достаточно давно накопились сильнейшее напряжение, подсознательное напряжение, которое она не осознает. На уровне диафрагмы, на уровне почек, возможно, на уровне легких, потому что это надо дополнительно исследовать. Но самое простое ультразвуковое исследование надо сделать. Почек, легких, сердца желательно. Вот. Но на Что там могут найти? все чего угодно, начиная от воспалений, камни, какие-то нарушения функционирования. То есть медицина настолько большая, у человека столько много нарушений. Для меня не так важен диагноз, для меня важен общий принцип. Когда человек живет по душе, когда человек доволен по-настоящему, не головой, а вот на уровне чувств, то есть когда он рад жизни, себе, отношениям с миром, у него все хорошо. Поэтому если возникают такие симптомы, кашель, отеки, это говорит, что человек вышел из зоны своего равновесия. Значит, у него не хватает ресурсов своих собственных для поддержания здоровья. У него энергии очень много уходит на думание и не хватает уже на собственное восстановление. Поэтому, и при этом он не понимает, что не так. То есть, такой человек спросить на уровне логики, все хорошо. Он живет, всем доволен, все нормально, там всего хватает. Все логично. Но почему-то тело реагирует. То есть тело дает ему сигналы, что все, он подходит к рубежу. И если он что-то не изменит, то он обязательно столкнется с какой-то более серьезной проблемой. Например? Ну, как вариант. С чего угодно. От воспаления, аутоиммунных заболеваний кончают той же самой онкологией. Хорошо, спасибо.